Такой классный. Так вот надо записать. И там и собаки, и лягушки, что угодно. Вот так вот. И он плюется водой. Все вокруг мокрое. Типа спит, сейчас как плюнет водой. Это Universal Studio. Сегодня 17 декабря 2012 год. Понедельник. Ну давай уже, плюнь водой. Ладно, пока он там разбирается, я быстренько пробегусь вот так вот вокруг. Сейчас уже начало 5-го, я сюда сегодня поздно специально приехала с одной только целью, чтобы посмотреть новогоднее украшение при свете ночи. Ну, в темноте, то бишь. И вот там вот впереди заснеженные крыши, это Гарри Поттер, сейчас я туда пойду. Ну давай же, поливай водой. Крапун, блин. Вот такой вот дома будет спать на одной подушке. Все, хана ему. 2 дня не проживет. Классный такой. Да хорош же храпеть, просыпайся. Люди потихоньку подходят. Сейчас как начнет плеваться водой. Такой прикольный. Ладно, пошел он нафиг. Ладно, пошел дальше. Это слишком долго ждать, пока он созреет, пока проснется. Может, он уже навсегда уснул. А может, и не навсегда. А, ну вот он, Гарри Поттер. Ага. Я что-то чуть в другую сторону не ушла. Мордаки у детей разрисованы. Ой, такой хорошенький. Вот так вот. Вот так вот. А ну-ка. А ну-ка, ся. Раз, два, три. Вот так вот. Ладно, пошли. Пошли на Гарри Поттера. Я когда-то каталась там там аттракцион внутри. Ну, очень темно. Я сняла, но там кроме моего визга и писка ничего не было. Ну так чуть-чуть какие-то фигуры вылетали из ночи. Из черноты вылетали какие-то фигуры, какие-то лица страшные. Но этого было очень мало, поэтому я все это стерла. Вот сегодня пойду. Попробую сделать еще раз. Я просто, когда делала на этот фотоаппарат, он ночью не очень. А у меня есть камера Sony. Вот она, на нее получше. Она в темноте, ну, снимает, но темно, конечно, но тем не менее лучше, чем на эту камеру. Чемоданы забытые кем-то. Вот специально стоит дяденька, с ним можно фотографироваться. Что я сейчас тоже сделаю. Красота кругом. Что там мне говорит, вы за снегом не скучаете? Абсолютно не скучаю. Вот он и снег. При 25 градусах тепла. Людей здесь, конечно, очень-очень много. А вон ведьмачка такая стоит в черном вся. Девочка-ведьмачка. Hi. What is it? It's a pygmy pup. He's a magical little creature created by Fred and George Weasley. He's up for adoption as well. Он говорит, он ждет своих приемных родителей. For adoption. Thank you. Я, если честно, я не смотрела Гарри Поттера, потому что я такие вещи не смотрю. Я их просто не понимаю. Мне кажется, для меня это бред сумасшедшего все. И тем более я его, конечно, не читала. Все, пошла фотографировать.